Всем огромный привет! Видео стали на моем канале немного реже, но они более наполненные, появилось больше обзоров различных материалов и новинок. Надеюсь, вам это полезно, а я напоминаю, что вы находитесь на канале Татьяна Букри. Давайте приступать к работе. Это ручки с мега ярким дизайном. Мне даже кажется, что он светится, настолько он яркий. Но он действительно светится в темноте. Это были флуоресцентные гель-лаки, и в темноте они выглядят еще более ярко. Пришла пора сменить этот маникюр, ведь времени прошло уже очень много. Но если вы пропустили выполнение этого дизайна, то оно вот в этом видео. Все слайдеры на месте и цвета не выгорели. Покрытие простояло, как обычно, неплохо. На большинстве пальцев был гель Magic Extension от Global, а на больших гель Deluxe Base Mia. Пока что это первая отслойка этого геля. В прошлом видео есть результат шикарной носки этого продукта. Это говорит о том, что все ноготки у клиентов разные и нужно подбирать материалы. Длину убрали практически настолько, насколько отросло, а оставшийся свободный край оформляю в овал, подбирая углы свисающих параллелей. Эти ногти очень сильно скручиваются, и вырастая ближе к средней длине, свободный край становится не прямой аркой. Его как будто бы косит в какую-то сторону. Это будет ярко видно на среднем ногте при покрытии. Поэтому эти ногти с натуральным свободным краем лучше держать в небольшой длине. Далее маникюр. Возможно, для новичков это кажется фантастикой, но одна фреза вполне может справиться со всеми функциями аппаратной части обработки кожи вокруг ногтя в комбинированной технике. Ведь часто возникает мысль, какую фрезу еще подключить, чтобы убрать вот ту грязючку под кутикулой, которую просто не удается вычистить. На самом деле необходимости в дополнительной фрезе может и не быть. Вся магия, она в технике выполнения. И работать этой техникой можно как с тонкой кутикулой, с чувствительной, с жесткой кутикулой, с кожей, на которой много огрубевшего эпителия. Можно работать также с сухой кожей или с влажной кожей и так далее. Я работаю, как часто это бывает, без шлифовки и полировки после среза ножничками. Главное этот срез выполнить по кантику кутикулы, ни больше, ни меньше, и не заваливая инструмент на себя или от себя. Ногтевое ложе, кстати, у этой клиентки сильно увеличилось. За практически год, наверное, носки искусственного покрытия. Но напомню, что это временное явление, а точки роста при этом остаются на своих прежних местах. Поэтому сейчас кажется, что они как-то странно высоко. Но странного в этом на самом деле ничего нет. Гипонихий нарос, приросло ногтевое ложе, увеличилось, а точки остались там, где и были. Я сегодня буду работать впервые с брендом Holy Moly. На флакончике написано, что произведен он в Эстонии. Что именно из этой страны, сам флакончик или содержимое его, я не уверена, но обычно флакончики заказываются с Китая, а вот уже сырье может производиться в других странах. Для начала мы посмотрим арсенал товаров этого бренда. У меня для обзора и акригели, и странный гель, базы, топ и много цветников, они разных коллекций. Давайте по порядку. Акригели, они без крупинок. Такой продукт, как я замечала, стоит лучше на свободном крае. Он не так сильно крошится и затирается, как акригель с ярко выраженной акриловой пудрой в составе. Далее
Далее гель. Он очень плотного белого пигмента, что классно для дизайнов, ведь беленькая подложка уже будет готова после укрепления. Но его консистенция очень тягучая, как жвачка. Немного напоминает гель-паутинку. Этот гель густой. Достроить им скрученную параллельку, я думаю, удастся. Ногтевой ложей можно выложить в технике выкладного френча или просто укрепление на длинных ногтях. У вас будет время как-то его выстроить. В остальном, мне кажется, он чересчур медлительный, и быстрее работа проходит с более жидкими материалами. Вот, например, две базы – Strong и Super Base. Strong более густая и жесткая, то есть после полимеризации на изломе она лопается, а Super Base она пластичная и консистенция у нее для шустрых, либо же просто для тонкого нанесения. Теперь к цветничкам. У меня здесь несколько коллекций. Обычные флакончики с укрывистыми цветниками разных оттенков в целом идеально не лягут в 2 слоя. На типсах даже 1 слой достаточно, но посмотрим, как они будут выглядеть на клиенте. По консистенции приятные, комфортные в работе. Коллекция гель-лаков с прозрачными окошечками. Впервые такие вижу. Гель-лаки неспроста в темных или просто светонепроницаемых флаконах. Это для того, чтобы ультрафиолет не проникал во флакон и не полимеризовал их внутри. А ультрафиолет у нас есть и в искусственном освещении помещения, и в солнце, поэтому такие флакончики нужно прятать в темное место. Но зато цвет передается совершенно точно. Очень красивые цветнички с мерцанием, а вот эта жидкость слюда, ну просто что-то с чем-то. Очень красиво выглядит и очень плотно наносится. Но есть и отдельная мерцающая коллекция светоотражашек. За счет большого количества блесток они гуще. Такие же пигментированные, и кажется, можно обойтись и вовсе одним слоем. Это, кстати, одна из немногих новинок, которая надолго задержалась в маникюрной индустрии в сердцах мастеров и клиентов. Топы светоотражающие такие же актуальные все еще. При желании можно любой цвет преобразить в светоотражающий. И топ бриллиант. Консистенция классная, но по глянцу еще неизвестно. Вначале нужно поработать, а позже я скажу свои впечатления. В качестве подложки под гель я использую супербазу. Она пластичная, напоминаю, и втираю я ее на все пальчики тонким слоем и полимеризую в лампе. Далее я берусь за Ice Cream гель. Как обычно, наношу тонкую подложку по периметру ногтя, чтобы укрепляющая капля хорошо растеклась. И я получаю здесь новое ощущение. Набирая кисть материала, она прогибается под ним, долго тянется за кистью. Накручивая на кисть эту ниточку от геля, получаю пузырьки, а формируя гель на ногте, ощущение, что он тянется обратно за кистью, а не остается там, где я его поставила. Но на перекошенной арке этого ногтя с этим гелем я могу оставить утолщение. То есть ничего особо сильно не растекается. Мне это утолщение нужно, чтобы приподнять параллельку ногтя. Время после этой коррекции прошло еще не полноценное, но в конце этого ролика я постараюсь вам дать отзыв о том, как относятся эти материалы. В процессе выполнения маникюра я узнала, что у меня через час вождение в автошколе, которое нежелательно пропустить, поэтому я ускоряюсь, мчу на всех парах, а так как гель меня замедлял, то я перешла быстренько на стронг-базу и выполняю ею укрепление на второй руке, так как это быстрее. В целом так комбинирую материалы я часто на разных руках клиента, даже когда не тороплюсь никуда, просто для того, чтобы протестировать больше материалов. Думаю, не стоит объяснять, как к этому относятся мои клиенты. Просто потому, что они модели для видео, с которыми я делаю все, что мне нужно. Ну и, конечно же, для того, чтобы вы получили полноценный обзор. Потому что нагляднее работа видна все-таки на руках клиента, а не только на типсах. Поэтому жмите лайк, если тоже так думаете. Небольшой ремонт этого ноготка. Смотрите, как сильно вниз опущена была боковая параллель. С помощью геля я ее приподнимаю. В этой зоне останется только гель, а натуральный ноготь спилится. Все это во благо идеальной форме. Маленькое волшебство и ноготь ровный. Такое скручивание арки сильно бьет по форме. Если не выровнять ее, все время будет казаться, что подпилен ноготь как-то неровно. Одну руку покрываю я однотонным желтым цветничком. Желтые цветники обычно очень капризны во всех фирмах. Какой-то такой пигмент вредный, почему-то именно желтый. Я, кстати, думала по наклейке на флаконе, что цвет будет более таким горчичным, но он прям такой солнечно-желтый. Клиентка была не против. И мы к приближающейся осени сделали вот такой солнечный маникюр. Первый слой обязательно тонкий. Я делаю обычно. Подвожу под кутикулу тонкой кистью, и моя техника нанесения цветника, она такая. Первый слой это каркас, а второй слой уже после
промежуточной просушки, без тонкой кисти я выполняю встык контуру, который уже создали первым слоем. И главное выгладить покрытие, чтобы оно было без проплешин. Тогда 2 слоев для любого цветника будет достаточно. Все делаю конвейерным способом и очень быстро. Времени совсем нет, а тут еще и дизайн. Одно дело, когда настраиваешься на скоростную работу, а другое дело, когда экстренно ускоряться приходится в середине процесса. От дизайна я решаю все-таки не отказываться и приступаю его выполнять. Сделав быстрый замес темно-зеленого цвета, рисую листья, которые не требуют долгой вырисовки. Проводя линию вниз, нажимаю на кисть более плотно и приподнимаю ее снова в движении на кончик. Получаю симпатичные лепестки. Следующий замес, в основе которого желтый, который нанесен на другой руке, но в него добавляю неонового желтого, чтобы цвет стал немного поярче. Это я сделала для того, чтобы лепестки, которые будут находиться на фоне темных листьев, не оттенялись, не отражались, не просвечивались. Форма в этих лепестках, она идентичная предыдущим. Верхние лепестки рисуются после промежуточной просушки нижних, конечно же. Дальше полная импровизация простых фигур и линий. Пока промежуточные слои просушиваются на одной руке, на другой руке я дозаполняю вторым слоем цветника остальные пальчики, которые остались. На руке с дизайном завершающая линия белого контура, чтобы выделить лепестки переднего плана. Дальше топ, и мы экстренно заканчиваем маникюр. Много, конечно, кадров заснять не удалось, но несколько фотографий все же я получила, потому что не было красивой фотографии, не было красивого маникюра. Такой у меня принцип. От клиентки получила фотографию то, как относились эти ноготки. Нареканий, кажется, нет, и ждем истечения времени до полноценной коррекции, и тогда вы уже эти ногти увидите в следующем видео. А сегодня у меня на этом все. Если вам видео было полезным и интересным, жмите лайк, мне будет очень приятно. Спасибо, что были сегодня со мной, и до скорой встречи в новых видео. Пока-пока!